будем вести этот влог в таком виде. Спасибо, Роберт. Это я снимала для своего инстаграма Pillow Challenge. И вот немножко осталось для вас. А вы участвуете в безобразии? Вот иногда пробивает. Карантин выпал большой израильский праздник Песах. Мэрия каждого города по-своему решает, как отмечать или не отмечать. Вот в Нетании были концерты. Сейчас покажу вам кусочек, чтобы было видно из нашего окна. Мне, кстати, на удивление понравился. Но моему мужу не очень понравилось, потому что концерт начался в 5:30 вечера, а он работал до 6:30. Ну, а 6:30 как раз уже концерт закончился. Ну, то есть, как бы для работающих людей из дома это не очень прикольно. Вообще, вот эти все сомнительные мероприятия, которые на улице ездят с громкой музыкой в Израиле, это достаточно распространенная вещь. Спорно, спорно. Многим нравится, особенно кто живет здесь долго, кто толерантен к шуму, ко всякому вот этому движухе. Но нам, наверное, это не так близко. Когда это все-таки ближе к вечеру, наверное, это не так неприятно. Вот. Зай, хочешь посмотреть? А там ничего не видно, Зай. Только квартира ходуном ходит. Еще рабочий день. Конец Песаха. Бедный Саша. И как вы видите, вот стоит машина полиции. То есть там что-то санкционированное. Танцуем.
в таком виде вам сейчас сниму видео. Я не знаю, будет ли что-то слышно, я знаю, что глухой очень звук. Ой, я как монашка, знаете, немножко. Ну, смешно, ну, такие вот сейчас реалии. Идем, не гуляем, мы идем от доктора. Было трудно попасть, потому что у Роберта кашель. Но этот кашель уже у него 2 месяца, поэтому это явно не корона, но как бы записаться с кашлем сейчас очень трудно, и доктор, конечно, когда сказал, что у ребенка кашель, немного напрягся. Но, блин, все напрягаются. Знаете, на улице у меня ребенок бегает и кашляет, от нас все шарахаются. В общем, поставил предварительный диагноз доктора, знаете, как астма физической нагрузки. Я впервые вообще о таком слышу, и никто из моих знакомых о таком не знает. Но вот такое, оказывается, есть. Мы с мужем не астматики. Вот такое существует. Никто из моих знакомых, кстати, у кого даже 2-3 детей, я о таком не знал. Вот, так что не зря существуют доктора. Удивительно хороший доктор нам попался. Мужчина-педиатр. Чудесный врач. Давно хотела небулайзер, не было повода. Такой вот купили. 250 шекелей. И вот какой-то прописали это Роберту пшикать. Не знаю, он такой у нас непослушный, как он будет, как этот мальчик, вряд ли он сам будет делать. Даюш, надо. Роберт. Тогда папа будет дышать. До 10. Робушка, папа будет дышать? Смотри. Смотри, папа будет дышать. Ой, папа дышит, теперь Роберт сейчас подышит. Надо. 10 секунд. Тогда папа будет До дышать. 10 надо. До 10 надо. Так, Роберт. Давай Тобику сначала сделаем. Смотри. Сейчас Тобик подышит. Значит, такой. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобик подышал. Теперь моя очередь. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Теперь очередь Роберта. Нет! Папина? Папина, смотри, папина очередь. Нет? Робушка, давай. Ну, давай. Тобик же подышал, теперь твоя очередь. Малыш, надо. А потом конфетку. Нет. 2 конфетки. Мороженое. Нет. А что хочешь? Нет. Конфетку. За конфетку. Нет. Малыш, ну надо. Пожалуйста. Йогурт. Будешь йогурт? Шоколад. Давай за йогурт. А за На. сырок? Нет. Не хочу. А что хочешь? Потом мультики посмотришь. Мультики. Не хочу. А что хочешь? Ну надо подышать. Иначе нам придется опять к доктору идти. И он там-то тебя в больницу положит. Ты же не хочешь к доктору? Давай дома тогда Не сделаем. хочу. Я Ну давай тоже попробуем. Мой. Давай. Чудеса. В него надо подышать, да? Покажи, как ты дышишь. Надо перевернуть. Вот так, сюда носик. Нет, переверни. Вот так надо. Надо нажать. Молодец. Еще давай. Давай еще чуть-чуть. Он сам, наконец. Это уже 3-й день после назначения. Сам дышит, ползает. В общем, справиться с этой штукой было непросто, именно потому что кто-то отказывался вот только на 3-й день. Я даже гуглила, как ребенку помочь с этим делом, чтобы он смог дышать. Но я поняла, что это очень индивидуально. Каждый ребенок по-своему, плюс многие в разном возрасте свои особенности.
К Роберту подход был такой, что силой невозможно. Потом мы пытались во сне, пока он спит. Не, у него чуткий сон, там 1 секунду максимум получалось. Ну и потом подружка, у которой есть астма, записала для Роберта видео, как она пользуется. Роберт посмотрел. Ну так, одним глазом делал вид, что он не смотрит. Но все равно потом как бы в игровой форме я говорю, там, давай я на себе покажу, давай я себе сделаю. И он такой, как бы, у него всегда протест, что типа, нет, мама, не тебе, да я сделаю. И как бы вот он, отбирая у меня, он начал делать себе, сам дышать. Ну, плюс ему нравится, что вот эта штучка ходит туда-сюда, так вот. Да, это его радует. Да. Шока будем, хорошо. Сейчас налью. В общем, справились. Ну, кашель пока не прошел. Посмотрим, как пойдет. Месяц, наверное, потестируем. Это лекарство с ингалятором. Если кашель не пройдет, то еще раз пойдем к педиатру и, видимо, даст направление к пульмонологу. Ну, будем надеяться, что это пройдет. Я у кого не спрошу, никто не знает такого заболевания, астма физического усилия. Это такая очень специфическая вещь. Часто вот доктор сказал, что к 7 годам проходит, но может и не пройти. Вот. Почему она возникает, никто не знает. Желаю вам здоровья, чтобы ни вы, ни ваша семья, ни ваши детки не болели. А мы прощаемся. На этом, наверное, надо заканчивать этот влог. Скажешь бай-бай? Не болейте, скажи. Бай-бай. Бай-бай. No? Может быть, все-таки скажешь бай-бай? Ну, пожалуйста. Смотри. Бай-бай. Эй, ну кнопку-то кто будет нажимать? Конечно, скажи бай-бай. Бай-бай. И кнопочку. Вот это. Так лицом сначала. Присядь. Сядь. Ой. Так, сядь. Скажи. Подожди, ну подальше. Вот так. Бай-бай. Вот, смотри. Бай-бай. Пока. Нажимай.